Сегодня мы выбираем мебель и декор для дома всего в пару кликов. Но представьте Ригу начала 20 века. Где тогда рижане искали самые модные вещи для дома? Как югенстиль стал частью повседневной жизни? И какие следы той блистательной эпохи сохранились до наших дней? Это история торгового дома «Якш и компания». История роскоши, прогресса и стремления к красоте. Вы на канале The Imas Chronicles. Меня зовут Ольга, и мы продолжаем. Конец 19-го, начало 20 века для Риги – время перемен и надежд. Город стремительно растет, шумят фабрики и заводы, появляются новые богатые дома и целые улицы. Рига амбициозна и полна энергии. Устаревший эклектичный стиль 19 века уходит в прошлое, а ему на смену приходит югенстиль – современный, изящный и прогрессивный, ставший символом новой эпохи города. Сегодня мы называем его визитной карточкой Риги. В центре города около 40% зданий построены именно в этом стиле. Это рекордный показатель для Европы. У меня на канале есть ролик про самый первый дом в Риге, построенный в югенстиле. Ссылка в описании к этому ролику. Обязательно посмотрите. Но югенстиль был не только на фасадах домов. Он менял саму атмосферу повседневной жизни. От интерьеров квартир до мебели, светильников, керамики и фарфора. Торговый дом «Якш и компания» стал тем местом, где рижане открывали для себя новый стиль. В 1901 году напротив дома Черноголовых после грандиозной перестройки двери распахнул роскошный 4-этажный магазин. Его открытие стало событием. О нем говорила вся Рига, ведь такого масштаба и блеска город еще не знал. Светлый доломит, темный лабрадорит, яркие мозаики, изготовленные на фабрике Велерой Унбох, которые бережно перенесли с фасада предыдущего здания. Но главное чудо скрывалось за огромными стеклянными витринами. В них впервые в Риге выставляли движущиеся экспозиции, игрушки, миниатюрные железные дороги. Представьте, начало 20 века, и перед вами маленький мир, который оживает прямо на ваших глазах. А внутри настоящий дворец. Электрическое освещение, центральное отопление, роскошные лестницы с изящной ковкой и даже электрический лифт. Невиданная роскошь для того времени. Залы были уставлены витринами со стеклом, хрусталем, изящным фарфором, посудой и статуэтками. Можно было выбрать и полноразмерную статую для украшения зимнего сада или гостиной. Под потолком сверкали хрустальными подвесками люстры. Открытие Якш и Ко стало настоящей сенсацией. Это был не просто магазин, это был театр красоты, витрина Европы, место, куда приходили не только за покупками, но и за впечатлениями. В путеводителях по Риге начала 20 века оно описывалось как одно из самых замечательных зданий в Риге, как с точки зрения практичности, так и красоты. Спроектировал и осуществил перестройку здания архитектор Карл Фельска, тот, что гениально реконструировал дом Шваба рядом с домом Черноголовых на Ратушной площади. У меня на канале есть видео, посвященное отцу и сыну Фельска. Посмотрите, вы поймете, как много они сделали для облика города. Но вернемся к роскошному магазину Якш и Ко. В конце 30-х годов 19 века в Ригу из Бранденбурга приехали два брата – Иоганн Антон и Эдвард Иоганн Йозеф Якши. Затем Эдвард поехал покорять Ревель, или Таллин, как сейчас он называется, а Иоганн Антон в 1841 году открыл небольшой магазинчик на Шарлштрассе или Весовой, или позже Вертувес, дом 11, где сначала продавалась керамика и стекло. С 1854 года здесь стали изготавливать и продавать часы с швейцарскими механизмами. В 1861 году фирма начала предлагать керосиновые лампы, новинку того времени. После смерти основателя в 1874 году бизнес продолжил его сын Оскар, добавив в ассортимент фарфор. К 1879 году у компании уже была своя мастерская по росписи фарфора, выпускавшая продукцию с фирменным клеймом и выполнявшая эксклюзивные заказы.
а к 1885-му собственное ателье по огранке стекла. Какое-то время в мастерской магазина делал роспись фарфора будущий автор дизайна латвийского флага и денег 1919 года, художник и декоратор Ансис Цирулис. Вот одна из его работ. Оскар Якш не забывал заботиться и о своей семье. Он купил участок на углу улиц Антониас и бульвара Тотлебина, сегодня Калпака, где по проекту главного городского архитектора Иоганна Даниэля Фельска, отца Карла, автора здания магазина, в 1879 году был построен роскошный дом, один из первых выполненных по принципу городской виллы. Сегодня в этом доме располагается посольство Российской Федерации. В 1901 году фирма достигла расцвета и построила новый роскошный магазин «Якш & Ко» на старом месте. Это было первое в Риге здание, спроектированное специально для многоэтажного магазина. Металлический каркас позволил создать фасад с большими витринами и окнами, обеспечивающими отличное освещение. Здесь видна только часть здания, а на этом фото 1938 года уже снесены закрывавшие его дома, и здание полностью видно с Ратушной площади. Вот рекламный буклет магазина начала века. Здесь изображено одновременно и старое, и новое здание. Смотрите, как сверкает огнями новый магазин. И на обороте рекламный текст, который приглашает за подарками к Рождеству. Этот торговый дом можно смело назвать интерьерным салоном класса люкс тех лет, шоурумом, где был собран не только декор для дома со всего света, но и самые последние технические новинки. И чуть позже я покажу это на примерах. Чтобы покупатель мог выбрать и заказать понравившийся предмет из гигантского количества вариантов, магазин выпускал каталоги товаров. Вот как выглядел каталог стекла и хрусталя. Давайте мы тоже полистаем его и выберем что-нибудь для себя. А это прейскурант магазина, или, как нам сейчас привычнее, прайс-лист за 1910 год. Здесь указаны виды товаров, которые на тот момент предлагались к продаже, и у каждой группы есть каталог. А сезонные выпуски, например, к Рождеству, раздавали бесплатно. Чем же торговали в 1910 году? Это альфинидные изделия. Так называли посеребренные столовые приборы и посуду из сплава меди, никеля и цинка, то есть столовое серебро для массового потребителя. Фарфор и фаянс, в том числе с росписью в фирменной мастерской. Домохозяйственная утварь и полная обстановка для кухни, то есть в том числе и мебель. Ой, смотрите, прачечные машины. В 1910 году уже существовали электрические и паровые стиральные машины, ну и, конечно, механические. Интересно, какие продавались в этом магазине? Садовая мебель из собственной мастерской, скорее всего, плетеная. Консервные банки. Вот это не очень понятно. Жестяные или стеклянные, полные или пустые. Посмотрим, что на немецком. Это стеклянные банки и приспособления для консервирования. Есть отдельный каталог. И представьте, я нашла его. Вот как он выглядит. Под заголовком «Позаботься о зиме. Руководство по консервированию ягод, фруктов и овощей в домашнем хозяйстве». И вот что внутри. Машинки для укупорки бутылок, воронки, дуршлаги, различные приспособления для выжимания соков и пюре, для вынимания косточек и много разных мелочей для консервирования. Далее в прейскуранте. Лампы и все принадлежности для керосинного, спиртового, газового и электрического освещения. И все принадлежности. Кровати, детские коляски. Магазин часов. Карманные стенные будильники, часы для сторожей. Да, были такие. И даже башенные. Вот это да. Цепочки из позолоченного материала и золота и серебра. Скорее всего, для часов. Наручные часы массовым товаром стали после Первой мировой. Комнатные украшения, вазы, фигуры и тому подобное. Их мы и видим на фото торгового зала Якш & Ко.
Изделия королевской саксонской и датской фарфоровых мануфактур Мейсона и Копенгагена. Вот, например, фарфор из Дании. А это необычный рекламный носитель – тарелка, где рекомендуют обращаться в торговый дом Якш и компания за фарфором Розенталь. Знаменитые вазы Эмиля Галле. Венская бронза. Это так называемые кабинетные изделия, которые можно было увидеть на письменных столах богатых господ. Это миниатюрки из металла с высокой детализацией и иногда яркой раскраской. Их часто дарили друг другу, особенно мужчины. Это был модный подарок. В каталогах 1920-х годов, кроме перечисленного, можно найти облицовочную плитку и кафель. Фирма Якш & Компани являлась официальным представителем метлахской фабрики Виллероенбух в Риге. До сих пор в некоторых рижских домах есть плитки с клеймом этой фирмы. Также продавали фаянсовую сантехнику, фотоаппараты, бытовую технику и многое другое. Все это было высшего качества и поставлялось от самых известных европейских производителей. В 1912 году торговый дом начал издавать ежемесячный иллюстрированный журнал Das Kunstgewerbe, что в переводе означает «декоративно-прикладное искусство». Его страницы знакомили читателей с новыми тенденциями в европейском дизайне интерьера, а также предлагали новинки, которые можно было приобрести в магазине торгового дома. Например, в первом номере журнала среди модных рождественских подарков упоминалась подставка для нот и газет из красного дерева и металла. Похожий предмет сегодня можно увидеть в коллекции музея Рижский центр югенстиля. Вот она в интерьере. На рубеже 19-20 веков торговый дом Якш & Компани был одним из крупнейших в Риге. Его витрины задавали тон. Именно здесь рижане выбирали товары, которые определяли их интерьер и бытовую моду. Первая мировая война стала трагическим рубежом, прервав естественное развитие многих направлений искусства, включая югенстиль. И все же этот недолгий расцвет успел оставить глубокий след. Всего за десятилетие с небольшим в Риге появилось около 800 зданий в стиле югенд. Короткая, но судьбоносная эпоха, которая во многом определила современный облик города. И, как я уже упомянула, здесь есть музей югенстиля. Если будете в Риге, обязательно посетите. Югенстиль ушел, но бизнес семьи Якш продолжал свое существование. Даже в лихом 1917 году магазин не прекращал работу. Вот смотрите, здесь его реклама в справочнике по Риге, изданном в Германии в 1917. Единственное место в нашем городе, которое заслуживает вашего внимания – универмаг на Ратушной площади Якш & Ко. В 30-е годы торговый дом продолжил работу. Вот смотрите, что нашла из вещей того периода – пепельница с рекламой магазина. Но где же тот шик и изысканность югенда? Все в прошлом. Пришли новые времена. В газете 1939 года еще публиковали рекламу магазина, но это были уже последние месяцы существования бизнеса. В конце 1939 года семья владельцев репатриировалась в Германию, а в конце июня 1941 их великолепный магазин вместе с ратушей, церковью Святого Петра и домом Черноголовых погиб в военном пожаре. После войны остатки дома были снесены, а на его месте построили часть Рижского политехнического института, ныне Рижского технического университета. Знаете, что пришло мне в голову? Сейчас ратуша, церковь Святого Петра и даже дом Черноголовых с домом Шваба восстановлены и снова радуют глаз. Может быть, мы когда-нибудь увидим и воссозданное здание торгового дома Якш & Ко? Он тоже стал бы украшением Ратушной площади вместо мрачных корпусов политеха. Но что же осталось от этого блистательного торгового дома? Всего несколько старых фотографий здания и один акварельный рисунок, как напоминание о его былом великолепии. Но самое интересное, до нас дошли вещи, которые там когда-то купили рижане. Ими пользовались, берегли и передавали из поколения в поколение. Посуду с клеймом Якш & Ко, часы,
журналы. Сегодня эти предметы можно увидеть в музеях и галереях, например, в музее Югенстиля, а кое-что хранится в частных коллекциях. Некоторые образцы фарфора до сих пор всплывают на просторах интернета и даже продаются, скажем, на eBay. Торгового дома Якш и Ко больше нет, но вещи, купленные в его стенах, остались, и, глядя на них, мы словно возвращаемся в ту Ригу, город надежд, перемен и югенстиля. Спасибо за просмотр. Если вам понравилась моя работа, поставьте лайк и подпишитесь на канал. До новых встреч!